Здравствуйте, Резида. Здравствуй, Надя. Здравствуйте. Познакомьтесь, пожалуйста. Да, сегодня мы посмотрим Резиду, что у нее там на эфирном плане происходит. Резида, скажите несколько слов о себе. Почему вы к нам обратились? Извините, девочки, у меня опять упадок сил, нету силы, опять ничего не хочу, все время хочу спать. И мерзну, опять начала мерзнуть. Вот такие у меня. И вот моя старшая дочка тоже так же говорит, не хочет ничего делать, неохота, говорит. Я Ну, хорошо. Да, вот я хочу, чтобы вы мне посмотрели. Спасибо, что вы для меня время нашли, девочки. Я очень рада. Хорошо, Резида, мы посмотрим. Может, это с весной связано, может, это витаминки нужно покушать. Хорошо, отключите, пожалуйста, микрофон, и мы посмотрим, что у вас там случилось. Отключить микрофон. А вот там, где 3 кнопочки есть, одна выключить, одна видео и самая первая микрофон. Вот просто на нее нажать. Не выходит же. Какая. О, Резида полностью вышла. Я так и подумала, что она может сейчас нажать просто красный. Короче. Ага, все, она присоединилась. Уже появилась? Да. Резида, вы Резида? здесь? Смотрите, вы... Сейчас видео выключили, да. Видео включите. Сейчас, девочки, ой. Прямо на экране скайпа, когда вы мышкой трогаете, там появляется 3 такие кнопочки, белые 2 и 1 красная. Вот нажмите на первую кнопочку. Вот так. Получилось. Супер. Так, можем начинать работу. Вика, ты готова погружаться, да? Да. Сейчас я посчитаю от 5 до 1, и ты расслабишься. 5, 4, 3, 2, 1. Вика, ты в нашем рабочем пространстве? Да. Что ты видишь? Я готова на счет 3 найти Резиду. Хорошо, я посчитаю до 3, и ты найдешь эфирное тело Резиды. 1, 2, 3. Да, я ее вижу. Считай, пожалуйста, ее эфирное ДНК. Она ли это? Да, это она. Хорошо, спроси, пожалуйста, у нее разрешение на работу с ней и для нее. Да, она разрешает. Хорошо, теперь посмотри, пожалуйста, на ее эфирное тело. Видишь ли какие-то негативные воздействия? Может, она Да, я показывает тебе? вижу. Да, она показывает, что, во-первых, я вижу, что ее энергосфера как будто бы сдута, Мгм. и как будто бы паутиной замотана. А, Да, что еще? Я вижу, что
возле левой ноги. Вот уже нам известная характерная подключка в виде такой бомбочки, круглый шар, и внутри там как будто бы что-то шевелится. Мгм. Хорошо. Вот. И программа точно такая же, то есть все как обычно. Программа выглядит как будто бы Резида спит. И вот эта сущность, похожая на... Ой, боже. Извини, Вика. Нет, Надечка, ты Мгм. просто Хорошо. отключи Мгм. звук, а я буду рассказывать. Хорошо, И как да. раз, и как раз потренируюсь работать без помощи спикера. Да, все характерно, как обычно. Я сейчас показываю Резиде, видит ли она, что происходит в ее пространстве. Она видит. Я ей говорю, что когда человек осознает, это начинает все пропадать. Чтобы она показала мне тот момент, когда она заключила контракт с этой энергией, скажем так. Да, с Она этой мне подключкой. показывает, да, она мне показывает контракт. Да, это произошло, когда она заказала сеанс. Таким образом, как будто бы а, дала согласие на вторжение этой энергии. И я смотрю тот момент, когда проросла это, то есть когда вступил в действие этот контракт. Она мне показывает, что это произошло в конце сеанса, после того, когда было все пространство почищено, и таким образом контракт остался без внимания, потому что на момент очистки, во время сеанса очищения, во-первых, ее подсознание не идентифицировала вот эти энергии как что-то вредное, и поэтому не было с ее стороны как бы мне приходит доверие, то есть вот это доверие и привело к тому, что ее подсознание не показало вот эти энергии, и их не было видно во время сеанса. И это проявилось, она показывает, что произошло в самом конце сеанса, после сеанса фактически. То есть в то время, когда мы уже закончили фактически сеанс, в то время это произошло. Я говорю Резиде, что эти энергии, которые проникли в ее пространство, кому они принадлежат? Она ей или это чужеродные? А она отказывается, говорит не ее, это чужеродные. Тогда я говорю ей, чтобы она расторгла этот контракт, и что она может изменить любое событие в своей жизни. Она может просто зайти в тот момент, когда она подписывала контракт, и расторгнуть его, отказаться от него. Она может, я говорю Резиде, да, она Делай. отказывается. Да, она это делает, расторгает этот контракт. Оно все начинает исчезать. Я говорю, что она может Наполниться светом. наполнить свое все пространство светом, но в ее генетической памяти
есть, она помнит тот период, когда она была частью чистой Вселенной, и она может пробудить свою генетическую память. Я ее спрашиваю, может ли она. Она говорит да. И она показывает, я вижу, что эти технократические энергии, они проникли именно потому, что каждый человек — это очень хитрый механизм, потому что на самом деле каждый человек загрязнен вот этими программами. И эти энергии, как магнит, притягиваются к человеку. Но Резида, я говорю, что Резида может осознать, где в ней самой находятся все эти энергии, и вытолкнуть их из себя, наполнить светом все свое пространство. Также я говорю Резиде, что хочет ли она отдать все эти негативные воздействия, программы тому человеку, кто виновен в этой подключке. Она говорит да. Тогда я говорю, чтобы она это сделала. Пусть прикажет этому человеку убрать все то, что он сделал ей, а также все последствия. Карму никто не отменял. Она это делает, и этот человек уходит. И сейчас я вижу, что остался еще воздействие, похоже на такую, как лед, слюда, которая проникает просто в сердечную чакру. Это от того же, как бы, от той же подключки идет. Это те же подключки, там как бы две вот эти самые главные. Вот это черное, вот это белое. Я их в последних сеансах видела и озвучивала как будто бы это слюда, такие слоистая такая фактура. Говорю Резиде, что ее первозданные чистые энергии, она наполняется вот этими чистыми первозданными энергиями, которыми она заполняет все свое пространство. И я говорю, чтобы она дала этим своим энергиям такую программу, чтобы они, ее чистые энергии, соприкасаясь с этими энергиями низковибрационными, которые ей не принадлежат, чтобы они заразили эту темную энергию. То есть ее высокочастотная энергия, информационное поле ее чистое, пробуженное из недр ее подсознания, из генетической памяти, она может заразить всю эту низковибрационную энергию, таким образом записать программу на то, чтобы все эти энергии возвращались, эти темные энергии, чтобы они возвращались туда, откуда они пришли, но уже зараженные. Я говорю, что она может заразить энергией саморазрушения этих темных энергий, всех тех сущностей, кто задействован здесь, в этих подключках, а также технократическую, черномагическую всю структуру человеческую и нечеловеческую. И каждый, кто виновен в подключке к Резиде этими темными энергиями, пусть получит дозу этого вируса. Она это сделала. Хорошо. И сейчас я говорю Резиде, чтобы она отдавала все эти энергии черномагические тем, кто принес это ей. И пусть они забирают это все вместе с этими вирусами, и пусть эта энергия приходит в те структуры, откуда они пришли, и этот вирус будет работать как
программа на саморазрушение низковибрационных энергий. Я вижу, как это происходит, как эти программы, эти энергии, они как какие-то вот поломанные фигуры, оно уходит. Я говорю Резиде, чтобы она поднималась в высшее пространство, одновременно приказывала убраться всем чужеродным энергиям, подключкам, программам с ее пространства. Хорошо. Одновременно наполняться энергией первозданного света, чистоты, распространять по всем своим пространствам эфирного и физического тела эту чистую энергию, заполнять все изъяны, восполнить все недостающие энергии, вот где вот пустоты образовались, когда она вот выталкивает с этими высоковибрационными энергиями. И И я свое говорю, чтобы эфирное тело тоже наполняет то, что оно да, было сжатое. да, она уже сделала, я вижу, что она светится. Я говорю, чтобы она на 1, 2, 3, вот Надя посчитает, и она все уничтожила. Давай я посчитаю до 3, и Резида все уничтожит, все негативное. 1, 2, 3. Да, я вижу, как она светится. Я говорю, что она может придать этим низковибрационным энергиям импульс, чтобы они, возвращаясь туда, откуда они пришли, ускорялись и увеличивалось вот это воздействие ее вируса, который будет работать на самоуничтожение этих энергий, а также тех людей, которые сознательно принимают эти энергии для того, помогать Чтобы этим они тварям. увидели. Да. Да, пусть они увидят, что они делают, потому что они тоже как слепцы. Я вижу, как Резда это все отбрасывает от себя, и сейчас она начинает сбрасывать с себя эту плесень. Хорошо. Она сбрасывает эту плесень. Я говорю, что в недрах подсознания Резиды есть механизмы, уничтожающие эту энергию. Она может сейчас ее изучить. Когда вот она ее изучила, то, что изучено, это уже становится известным. Я говорю, чтобы она выработала иммунитет против всех этих энергий, чтобы ее подсознание научилось Следующих, сопротивляться, да. всем этим воздействиям, всем этим энергиям. Она это делает. Хорошо. Это уходит, вот это уходит. Я говорю, чтобы она этим энергиям, как это, я слышу, как грибок, оно как плесень, как-то Тоже на отдала информацию. да, вот это как-то там на Вирусом букву заразила. «мы», да. Пусть она Миго заразит. заразит. Да, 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 что-то такое. Я говорю, чтобы Резида заразила эти энергии Вирусом. вирусом на саморазрушение. Пусть передается этот вирус по всем этим чужеродным структурам, и пусть наша чистая Вселенная, в которой мы живем, знает этого врага, как говорится, изучит его, эти энергии, и отторгает как чужеродные. Да,
Сейчас я говорю Резиде, чтобы она отсекла все те негативные моменты, которые происходили в ее жизни, чтобы все эти энергии, воспоминания просто растворились, чтобы она очистила все свое пространство от всех воспоминаний под ключик. Я ей помогаю, Хорошо, а потому что посмотри, наша Вселенная, чистая Вселенная, принадлежит нам. посмотри, пожалуйста, еще, может, эгрегор мешает. Да, я вижу, как такой шлейф. э, в последних сеансах я видела этот шлейф, который люди не хотели как бы от них Избавляться от него. избавляться, потому что они воспринимали это как что-то нужное и свое, потому что они доверяли. Из-за доверия, я слышу доверие. Я вижу, как в этот момент резида, эта подключка к эгрегору идет снизу, и она просто выталкивает. Там образуется как будто бы такой, какая-то крышка Колхоз. черная. И резида это выталкивает. Я говорю, чтобы резида идентифицировала эту энергию этого эгрегора и вложила вирус на саморазрушение этой негативной энергии и отправила его туда, откуда он пришел. Получается у нее? Да, у нее очень хорошо получается, ее энергосфера сияет. Я говорю, Отлично. что резида, хозяин своего пространства, она находится на своей территории. Это ее вселенная и все возможности только в ней самой. Она сама может менять пространство, правила игры. Она может сотворять все, что она хочет, потому что она творец в своем пространстве. И каждый человек, который наполнен чистыми энергиями нашей чистой Вселенной, он может приказать чужеродным энергиям уйти, и они уйдут. Я говорю резиде, чтобы она покидала эти низковибрационные пространства, убирала их, сжала шар, все эти события, воспоминания, болезни, боли, пусть уходит туда, откуда это пришло, вместе с вирусом на самоуничтожение этой негативной энергии по всем ее структурам, по всем ее шаблонам, по всем ее иерархиям до самого центра. И закрывает портал. Сейчас я говорю резиде, чтобы она поднималась в наиболее комфортные для нее пространства, чтобы она проверила все свое пространство, внутреннее и внешнее. Пусть она найдет в себе ту искру жизни, которую она получила при своем сотворении, при своем рождении, в каждой клеточке своего физического тела и во всех вибрациях своих эфирных тел. Пусть она вспомнит, пусть она пробудит свою генетическую память, кто она. Я вижу, да, как просыпаются эти светлые энергии. Я говорю, чтобы она на счет 3 распространила эти энергии по всем своим пространствам, по всем телам физического тела и эфирного, чтобы она наполнилась энергией чистоты, молодости, красоты, здоровья, успеха, радости, чувства наполненности жизни. Да, она это сделала и очень быстро поднялась еще в более высокие пространства. Она поблагодарила и Да, уходит.
Давай, Вика, подожди, давай попросим. Она просила, что передать информацию детям. Э, с- Да, ста- она вернулась. Я говорю, чтобы она передала информацию о своем освобождении Старшей своим дочери, детям. старшей дочери Эльмире, Рузиле и Рустаму. Пришли они? Да, они пришли. Я сейчас говорю, что если Резида хочет, она может передать информацию всем людям, информацию о своем освобождении всем людям доброй воли, которые захотят принять информацию и понять, как освобождаться, потому что каждый человек умеет и может сделать это сам. Я говорю, чтобы она оставила информацию о своем освобождении в эфирном пространстве, в открытом доступе. Также я говорю, я сейчас что-то сделаю. Я сейчас смотрю на Резиду со стороны этого роя. Я не вижу Резиду. Я смотрю сейчас на всех тех, кто проявляет добрую волю. Я делаю так всех тех людей, которые проходили сеанс, и те, которые хотят быть свободными и чистыми. И я делаю так, что их не вижу. И сейчас это невидение я передаю в глаза этой саранчи, этой твари. И таким образом она не будет видеть никого из тех, кого она хочет пожрать. Я передаю ей в глаза этот вирус на самоуничтожение. Пусть она возвращается по своим структурам и заражает всех тех, кто стоит в ее иерархии. Вика, можно я задам здесь вопрос один? Да. Э, Приходила Подожди одну Извини, да, секундочку. извини. Я вот ее отправила туда, и я закрываю портал, вот эту. Получилось у тебя это сделать, да? Да. Молодец. Я просто хотела спросить, вот птица, которая, приобретает ли эта саранча образ птицы, чтобы подсматривать? Да, она меняет Мгм. свое обличие, и неважно, это может быть птица, паук или кто-то другой, это не имеет значения, потому что вот я отправляю это тем энергиям, тем сущностям, как бы они ни меняли это свое обличие, Вселенная их распознает и знает их, идентифицирует как врага и очищает свое пространство от этих воздействий и от этого мне просто я слышу холода, потому что эта энергия, которая она как будто бы как будто бы зависла над нашей Вселенной. Это как мороз. Но мы можем с этим справиться, просто разъедая, уничтожая эту энергию внутри. Изнутри посылая ей энергии саморазрушения. Наша Вселенная чистая, священная, очищается от всего того, что ей не принадлежит. Мгм. Получается, да? Да, Запустилась эта программа. Отлично, Вика. да, Да, можем поблагодарить Резиду. да. Спроси, готова ли она завершить сеанс.
Да, готово. Я вижу, у нее появились как огромные крылья. То есть она Хорошо, свободна. хорошо. Отлично. Проверь тогда пространство, и Мгм. я буду тебя выводить. Готово, да? Да. Хорошо. Я сейчас посчитаю от 1 до 3, и ты выйдешь, проснешься и выйдешь на голос, с которым я с тобой разговариваю. 1, 2, 3. Вика, снимай повязку. Мгм. Резида, включайте микрофон. Первая кнопочка белая. Так, ну, возможно... Да, вы вроде бы уже активны. Резида, вы нас Да, слышите? и я вас слышу. Вы меня слышите? Да. Да, мы тоже. Девочки, у меня так закружилась голова сначала, потом какой-то жар пошел, и потом как будто я выпрямилась вот так. Спасибо большое. У меня все будет хорошо. Резида, будет со всеми все хорошо. Потому что вся сила в нас действительно есть. Мы должны вспомнить, когда мы были абсолютно чистыми, молодыми, абсолютно здоровыми. Когда-то во Вселенной зла не было, и мы должны мысленно вернуться в тот момент. Мы же тогда были где-то, то есть мы кем-то были в том пространстве, потому что мы не вчера родились, то есть наша душа была где-то, и она помнит эту святость, эту чистоту энергии. И когда мы наполняемся этой энергией, священной, чистой энергией, пробуждаем свое подсознание, вот тогда мы всесильны, потому что мы можем отдавать эти энергии, отправлять их туда, откуда они пришли. Мы можем задавать им вектор, мы можем задавать им вирус. Почему? По праву хозяина. Если в нас вибрации такие же, как у священной чистой Вселенной, это означает, что мы этой Вселенной принадлежим. А все то, что не соответствует этим высочайшим вибрациям, оно для нас чужеродное. Это чужак, оно не наше, а мы чужаков не просили. И все отправлять обратно. Понимаете сейчас, как нужно работать? Вот, Спасибо, умничка. девочки. Да, Пожалуйста, всего вам доброго. всего Пишите. хорошего. Да, пишите. Хорошо? Спасибо большое. До свидания. Спокойной ночи. Пока. Ага, спасибо. Пойду спать. Да.